Давайте посмотрим события ближайших дней. Это старинный расклад. Стучит, гремит, дверь откроет, сердце успокоит. Стучит. События ближайших 3-5 дней. Здесь вас ждет какая-то радость, радостное завершение каких-то дел, либо какие-то дела, да, завершатся в вашу пользу. Вы получите результат, превышающий ваши ожидания. Здесь какие-то радостные известия от ваших детей, да, то есть чем-то дети вас порадуют, обрадуют. И, в общем-то, идет какое-то очень радостное событие, которое прям вот вам придется ко времени. Гремит какая-то неожиданность. Ой, здесь какие-то воспоминания, да, нечаянно, неожиданно на вас нагрянут. Поэтому здесь как некое предупреждение, чтобы вы в них не погружались. Ну, то, что вам не нравится, вот что-то из прошлого прям неожиданно а, на вас свалится. Возможно, человек как-то проявится, да, либо напишет, либо вы его увидите, либо позвонит, и вот вы как-то в эти воспоминания не очень хорошие, неожиданно погрузитесь. А дверь откроет, это у нас ближайшие события ближайших 1-3 дней. Ну, здесь вы будете блистать, здесь у вас с легкостью будет получаться все, что вы задумали. У кого-то это даже, здесь такая информация, обновление гардероба, а кому-то захочется совершить какую-то небольшую поездку. Здесь вы будете делать все, что приносит вам удовольствие. Сердце успокоит, это то, чем вы успокоитесь. Вот здесь как раз идет карта умеренности. Вам говорят, что ваши ангелы-хранители, они с вами, они рядом, они вам помогают. И если у вас были какие-то переживания, да, либо у вас было нестабильное эмоциональное состояние, оно уравновесится благодаря вам. Вот, то есть дверь откроет, да, у нас здесь есть события, где вы выбираете себя. Вот. И, в общем-то, благодаря этому вы как раз успокоитесь и будете, вот знаете, как вам будет очень комфортно везде, потому что вы сами внутри себя чувствуете очень комфортно, очень спокойно, и нету каких-то перепадов эмоций, когда слишком хорошо, либо слишком плохо. Вам просто в моменте сейчас хорошо. Ну, пусть так и будет. А я благодарю за то, что вы со мной.